вкусного всем! Приготовим заалук, закуску или овощной гарнир, очень широко распространенный в Марокко и за его пределы. Вообще марокканская кухня в арабском мире это что-то вроде французской в европейской культуре. Это лидер и законодатель мод, что объясняется пересечением различных культур в Марокко, арабской, европейской и африканской. Что популярно в Марокко, становится популярным в арабской кухне. И давайте познакомимся с частичкой этой кухни рецептом баклажанной икры за лук. Основных и главных ингредиентов за луки 2. Первый это баклажан. С них и начнем. Два среднего размера. Выбирайте длинные баклажаны, не распухшие, в них косточки не перезрели, мякоть упругая и не рыхлая. Нарежем их на половинки, а затем каждую половинку надрежем сеточкой. Но так, чтобы не повредить шкурку. Ну или стараясь ее не повредить. Такая вот глубокая сеточка. И так каждую половинку. Все это мы делаем для того, чтобы затем натереть половинки соли. Тогда баклажан выделит горький сок и станет нежным и пряным без горечи. Соли не так, чтобы много. С пару щепоток на половинку втирая ее в разрезы в том числе. Для того, чтобы сок вытек, выстелите тарелку кухонным бумажным полотенцем и положите половинки баклажан срезом вниз на полотенце. Тогда сок будет стекать, не оставаясь на мякоти. Оставим на 30-40 минут, можно на час. Это было самое долгое время безделья, Далее убираем пропитанную горьким соком салфетку и еще довыжмем слегка этот самый сок, влияющий на вкус. Немного сдавили и еще по пол чайной ложки где-то сока Протерли сухой салфеткой, ополаскивать водой нельзя. Вымоете все, будет как бумага по вкусу. Смажем оливковым или другим растительным маслом и отправляем в духовку прогретую предварительно до 180 градусов. Запекаем там 20-30 минут. За это время они не начнут подрумяниваться сверху, но мякоть успеет стать кремовой. После этого достанете и дадите чуть остыть. А пока остальные овощи и второй из главных – помидор. Штуки 4 среднего размера. Удалим плодоножки. Сделаем крестообразные надрезы сверху. Это все подготовка к снятию кожицы. Как правило, ее снимают, чтобы зоолук был нежнее. Опускаем в кипяток на пару-тройку минут. А затем сразу остудим под холодной водой. Благодаря этой манипуляции кожица сама сходит. Ей необходимо только помочь. Затем разрежем помидоры на четвертинки и удалим семечки с соком. Если оставить, икра будет напоминать жидкую кашу, а не заолок. Сок с семечками можете использовать в других кулинарных целях, а мякоть необходимо мелко порубить на небольшие кубики. Чеснок – один из важных ингредиентов, Мелко нарубим. Лук в заолук. Тарабарщина прямо. Так вот, лук в заолук по-мароккански не используют, судя по рецептуре. Возможно, где-то на Ближнем Востоке и используют, но это уже будет не совсем заолук. А чеснок еще мельче попытаемся нарубить. Вот совсем мел. А вот в отличие от лука, перец довольно частый гость в этом блюде в половине арабских рецептов он есть. Удалили плодоножку и косточки и мелко нарежем на небольшие кубики. Я взял разных цветов пару штук, хотя это не догма. Острый перец, он еще менее частый гость, но кому хочется остроты, вполне можно добавить. Одну перчинку очистим от семечек и нарежем полукольцами мельник. Кстати, благодаря очистке от семечек остро будет совсем чуть-чуть. Пришло время для остывших баклажанов. За полчаса в духовке они имеют вот такой вид. Чуть подсохли, но внутри еще сочные, а мякоть превратилась почти в крем. Ложкой вычищаем мякоть из формы, созданную кожурой. Если попадут кусочки кожуры, немного не страшно, особенно если она запеклась, так даже будет вкуснее. Вынутую мякоть необходимо нарубить, тоже небольшими кубиками, как помидоры. Последний овощной ингредиент – зелень. Я использую петрушку, но это может быть смесь петрушки с кинзой. Нарубили без стеблей, само собой, и пора подготовить специи. Это восток, тут специи крайне важны. Хотя Марокко и не на востоке, но зира обязательно, столовая ложка. А вот кориандр нет, но желателен, тоже столовая ложка. И растираю зерна, так поверьте, будет в 100 раз ароматнее и насыщеннее. Порошок пришлось бы добавлять больше, и то получилось бы не так. И к плите разогреем в сотейнике или сковороде оливковое масло на огне чуть ниже среднего. Для этого дела оно довольно важно. Марокко один из главных мировых производителей оливкового масла. На нем там готовят все. Добавляем перец и чеснок. Кроме острого перца, он пойдет на посыпку готового блюда. Минуту потушим до появления запаха чеснока и перца и добавляем помидоры. Перемешаем и дадим потушиться овощам минут 15-20, пока масса не превратится в единый соус с кусочками. Теперь добавляем специи, зиру и кориандр. Паприку, одну чайную ложку. Хоть у нас и так перцах хоть отбавляй, но она придаст темно-красный оттенок блюду. И немного черного молотого перца для вкуса. Иногда добавляют куркуму вместо паприки. Тогда оттенок будет желтый. И черед баклажанов. Перемешаем все. Далее тушим на том же небольшом огне минут 5 до смешения вкуса. В конце добавляем зелень петрушки или кинзу можно. Вмешиваем. Добавим столовую ложку лимонного сока, подсолим и добавим сахар по вкусу. Помидоры в Марокко настоящие ягоды, они сладкие. Соли добавляйте немного, баклажаны были уже подсолены. И можно выключать. Подают за лук и теплым, и холодным, посыпав стружкой острого перца. Вкус кисло-сладко-пряный, с ароматами востока и вкусом лучше баклажанной икры. Во всех странах арабского Средиземноморья готовят такую икру, но общепризнано, что родина ее является Марокко. Попробуйте и вы блюдо из сказочного Магриба. Приятного аппетита и спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!